Вы знали, что японские чайники, особенно киси, имеют не только эстетическую, но и психологическую ценность? Во-первых, процесс заваривания чая в таких чайниках становится ритуалом, способствующим медитации и снижению стресса. Во-вторых, формы и материалы чайников помогают создать уютную атмосферу, что положительно влияет на эмоциональное состояние. Кроме того, многие японцы проявляют благодарность к предметам, которые используют в повседневной жизни, включая чайники, что укрепляет чувство связи с культурой и традициями. Таким образом, японские чайники становятся символом не только искусства, но и внутреннего спокойствия.